вечера ты моя дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее я рядом был и верила ликориями, съедены будут эти пираты. Мари критика, накормленные вредом, ай-яй-яй, ты на шум грядущий, кидалами любима, так и стоит толерантными, родимыми, хранима про запасы, угнетенными сердцами воспевалась биты базовыми. Лошадиных силами лансуми, ради время, чего не давалось.